Добрий вечір. В ефірі ТРК Львів, програма профілі, і я, її ведучий, журналіст Ігор Гулик. Час постійно виносить на вершину нових людей, їм зазрять, їм намагаються наслідувати, іноді їх ненавидять. Але не штука вийти на вершину, штука втриматися на ній, штука дати відсіч своїм ненависникам, штука повести за собою. Сьогодні у нас в студії саме така людина. Мені дуже приємно відрекомендувати вам, екс-президент Грузії, очільник обласної Одеської обласної державної адміністрації Міхел Сакашвілі. Вітаю вас. Дякую за запрошення до програми. Для початку ми хотіли подати глядачам вашу таку офіційну біографію. Міхіл Сакашвілі. Народився 21 грудня 1967 року в Тбілісі. Сім'ї Грузинської інтелігенції 1984-го закінчив середню школу номер 51 міста Тбілісі з золотою медаллю 92-го з відзнакою Факультет міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка. 93-го отримав диплом Страсбурзького міжнародного інституту з питань прав людини. 94-го закінчив магістратуру юридичного факультету Колумбійського університету Нью-Йорка. 95-го здобув докторський ступінь у університеті Джорджа Вашингтона, навчався в академії європейського права у Флоренції і в Гааській академії міжнародного права. Після перемоги грузинського майдану революції троян 20-23 листопада 2003 року висунув свою кандидатуру на дострокових президентських виборах. Вибори відбулися 4 січня 2004 року і завершилися перемогою Сакашвілі, за якого проголосували 96,27% виборців. 5 січня 2008 року, Сакашвілі вдруге переміг на дострокових президентських виборах. 8 серпня того ж року Росія вдалася до брутальної агресії на території Грузії. 16 серпня було укладено угоду про повернення військ на попередні позиції, але Росія окупувала частину країни. За результатами парламентських виборів 2012 року партія Сакашвілі зазнала поразки. Після виборів Сакашвілі заявив про перехід партії в опозицію. Проти нього особисто нова влада розпочала кримінальне переслідування. 29 травня 2015 року Саакашвілі отримав українське громадянство, а 30 травня став головою Одеської обласної державної адміністрації. Дивіться, будучи у Львові і минулого року, 8 серпня 2014, і тепер ви не втомлюєтесь повторювати, що заздрите львів'янам. Натомість львів'яни. Тепер заздрять Одесі. То що будемо робити? Так заздрити одне одному. Ну, це дійсно так, Львів. Це особливе таке близкое украинское место. А, а, что касается того, что, ну, естественно, Одесса есть потенциал огромный, я об этом и говорю, что и представьте, если бы у Львова еще в море было. и это реально Одесса, вот как бы с потенциалом Львова, но на море. И с огромным транспортным путем, и логистикой, и так далее, и с туристическим потенциалом. И, конечно, я то, что я слышу, что целая Павлевская область например, всегда традиционно, вот эти последние годы, когда по всей Украине было сложно, все равно больше шли инвестиции, все равно лучше было отношение и властей, и людей, и общая культура такая. И... Мы ездили сегодня по областным дорогам. Конечно, есть и плохие дороги, но если их очень То есть по сравнению с Одессой, не сравнить с Одессой, намного-намного лучше. Инфраструктура города, конечно, очень тоже улучшается, потому что, ну, с чем сравнивать. То есть, конечно, еще очень много работы, но с тем, что мы имеем в Одессе, это небо и земля. Зрозуміло. Дивіться, за вами є такий образ реформатора, так? Реформатор, на вашу думку, це обов'язково руйнівник, там, деструктор такий. Обов'язково для того, щоб проводити реформи, там, валити паркани, так як ви це були. Ну, я був от ну, люди умні у нас і. Я был на встрече с селом, там, Сергеевка. Там много вопросов было. Там, давай, сделай там клуб, давай, сделай там то, все. А потом люди, один человек такой, ну, в таком возрасте уже, он сказал, что... Не, не, надо от него требовать, чтобы он что-то по нам построил. Зачем он должен все разрушить? Разрушить эту систему, которая не позволяет строить. Это очень мудро. Мы говорим о системе, а не о парканах, а не о каких-то этих. Мы говорим о системе коррупции, о системе а, вымогательства, о системе а, унижения людей, о системе бюрократической, которая просто не дает возможность постараться вернуться. Мы говорим о ней, об инерции прошлого. Все, что характеризует совок. Совок это не просто же здание там, как это и там, и фамилия. Это, это образ бездействия или бездействия, скорее всего. И, конечно, это все надо снимать. И то, что, что такое реформаторство, это тоже приведение новой политической элиты а, Украины. В Украине была политическая элита, 25 лет, которая, которая реально упустила шанс а, сменить страну фундаментально. Когда целое, это, это, поколение в целом этот шанс упустило. Я чем принадлежу к этому поколению, поэтому мне нетрудно не, не, трудно это констатировать. Но, но, и, но поэтому есть часть этого поколения, которая понимает необходимость реформ, она должна все сделать для того, чтобы пришло новое поколение. Это не обязательно возрастная штука поколения, это просто образ мысли людей, которые бы изменили власть, поменяли на всех уровнях. И это касается как Верховной Рады или каких-то министерств, но реально, вот, допустим, начальник тому же, это очень важно. И вот на всех уровнях произойти изменения должны произойти. Знаете, я дивился буквально Днями відкриття Палацу юстиції в Одесі, і реально заздрив. Таке просторе, прозоре приміщення. Це, здається, ви казали, що просторі приміщення змінюють менталітет. Абсолютно. Не все можливо в країні, яка охоплена війною, на на самом деле все очень просто. Все очень просто и все можно очень быстро сделать. Тут, тут главное у нас проблема с госаппаратом в целом, потому что если будет продолжаться так, что мы не платим зарплаты, а мы не платим зарплаты госаппарату, это 2000 гривен, это не зарплата. им даже бензин уже не заливают, и у них нет привилегий еще все их ругать, Через 6-7-8 месяцев они просто по домам разойдутся. И поэтому вот этот, вы упомянули вот этот центр обслуживания граждан, где все документы истребляют этим любым другим месяцем Украины, потому что технологически процесс он себя отбивает, мы на американские деньги последние три месяца готовили этих сотрудников и сотрудницы, они очень молодые, и все главное, отношение к людям у них вырабатывали, и мы всяким ухищением будем их удерживать. Они работают в хорошем помещении, у них престиж, они хорошие формы. Мы им даем каждый месяц премии, мы будем их бесплатно кормить, хорошо кормить. То есть мы найдем формы, как удержать. Точно так же мы будем, даже такое же делаем МРЭО, мы где, а МРЭО там, в Одессе, там, налево продаются права, там длинные очереди, там так далее. Все это, ничего, это все будет компьютеризировано, все в одном месте, все быстро и эффектно. Мы точно так же делаем электронную таможню, будем привлекать туда новых людей. На самом деле там все будет делать компьютеры, причем таможники вообще ни при чем. Контейнер каждый будет проходить за 15 минут. Максимум будет осматриваться углубленно 5-7% всех контейнеров. И тоже туда надо приводить этих новых людей. И тоже надо. То есть мы должны обновлять аппарат вот на этом уровне. И и вот эти новые люди, у них, во-первых, отношения друг а во-вторых, они хорошо относится к людям, и люди в ответ к им хорошо относятся. Это такой это социальный контроль, как и новая патрульная полиция. Это социальный контроль. Но патрульная полиция нравится, нравится. И это очень важно, потому что это, то есть, когда они пристрастиваются к тому, что к ним общество хорошо относится, от этого очень трудно избавиться. А тогда, как все наши органы раньше, так называемые органы, они занимались тем, что они их всех ненавидели, их, они тоже ненавидели, и они просто держались на этой ненависти, на страхе. И, конечно, такие люди себя перестают уважать. У них другая психология. Поэтому госаппарат должен быть как сервис, которому нравится, нравится. И вот все новые сферы госаппарата, которые мы привлекаем, должны быть именно такие. И очень важно, что на самом деле президент Порошенко тоже понимает важность. Он страстно, он без бумажки, вот с корящими глазами рассказывает. И он мне рассказывал, когда я первый раз был в Грузии, вот как это мне понравилось. Я думал, что когда-то это будет управлять, То есть у него есть вот эта потребность это все потрогать и сделать. Хорошо, можно много вещей критиковать, и, и я с ним тоже не, не раз спорю с президентом на какие-то темы. Но то, что вот вчера я видел, как он говорил про эти реформы, что нужно изменить, как, как он представлял, допустим, 25-26-летнюю новую там, руководитель таможни, и он, это он принял политическое решение, его назначить. То есть это дает надежду, это дает надежду на то, что мы преодолеем эти трудности. Конспект вид Михаила Саакашвили. У Грузії в перші два місяці реформ посадили 36 суддів, піймавши їх на хабарах. Україна значно більша за Грузію, і тут може йтися про цифру 500. Для цього потрібно 10 молодих слідчих ідеалістів, які б ловили б суддів на місці злочину. Погано, якщо люди побачать, що заарештували корупціонера, а змін немає, і у них з'явиться цинічне ставлення до реформ. Треба, щоб люди відчули рух, нові податки, реформи в освіті, поліцейська реформа. Для цього не обов'язково починати з якоїсь хитромудрої держпрограми. Потрібно просто зачати і задіювати все одночасно, тим паче, що в Україні люди набагато законопослушніші ніж у Грузії. Пане Міхайло, давайте поговоримо про війну, хоча це важко говорити. Так. Ви приїжджаючи до Львова. Кілька разів молилися за територіальну так. цілісність України і Грузії, молилися в гарнізованому храмі. Так. Це місце є доволі таким святим для львів'ян, оскільки тут проходили фактично всі панахиди за воїнами, які загинули так. на сході України. Скажите, пожалуйста, вы сгадуете ты грузинских войн, которые загинули в сортие 2008 года? Не только, конечно, я их помню, но одновременно борюсь понять, что грузинские офицеры сражаются за Украину. У нас несколько грузинских офицеров, в том числе некоторых из них я хорошо лично знал или знал, ну менее знал, но и очень ими восхищался. И вот они как раз у них и когда я с, мы с ними общался они говорят что вот мы тут для того что если здесь сейчас тоже наша судьба если не дай бог украинский фронт они прорвут то э, нас вообще сметут. там такой страны как грузия вообще не останется и эти люди с честью продолжают служить многие из них на, на фронте многие из них там э, инструкторами работают потому что они у них заканчивали хорошие западные академии а, они очень ценят грузинские инструктора здесь э, и э, Жалко, что до сих пор у них вообще официального статуса не было. Опять-таки, неразворотливая бюрократическая машина. Вот сейчас вроде что-то начало для них меняться. И, но они для, для статуса, они для не ради, ради денег, они, я, я же прекрасно знаю, очень часто мне приходилось там кого у кого-то там их, как, их материальную поддержку, чтобы просто они ели хотя бы. И им было иногда где останавливаться, когда они на фронте. А в целом они просто им на и зайти. И это, конечно, очень радует. И, конечно, я недавно проводил награждение совместное с Георгией Тукой там, о звании народного героя Украины. Там просто такие истории. Когда парень заходит на сцену, там, которого там, без двух ног, одной руки долго выходил из плена. Эти ноги обморозил, руку оторвал до этого граната и Потом опять попросился служить, и опять сходит в форме. И сейчас он учится на военного психолога, говорит, что будет помогать солдатам как военный психолог. Но он сейчас очень хорошо сдерживается и все время ездит на фронт. Это чудо, это просто... Невозможно такой народ победить. И как раз наши офицеры говорили, что э, вот украинские солдаты и офицеры ⁇ это лучшие, которых мы когда либо видели. Они воевали очень интенсивно в Афганистане, общались мы со многими контингентами, ну, были в Ираке и в других местах, но ну, Афганистан особенно это, там реальная война была, и там у нас тоже много жертв было в Грузии. А, они говорят, что украинцы, вот то, что они видят здесь на фронте, Говорят, украинский солдат никогда не уходит обратно. То есть любой, любой ситуации, где бы американец просто ушел, бы, убежал бы, там, отступил бы, точно он вот, вот как-то вот прямо не отступает. Тоже когда они говорят, что плохие приказы, ругают начальство, но говорит, все равно не отступает. И эта история на Танецком аэропорту, они закрылись на втором этаже, ясно же было, что их взорвут. вот не хотели уступать, и все. Но это, конечно, чудо. Из-за этого я уверен, что Россия протерпела сейчас военное поражение. Потому что она не смогла продвинуться вперед. Это военное поражение. Они побили все артиллерии, только не побили с воздуха, потому что у нас ПВО есть. И, э, и э, не используют ядерное оружие, потому что тогда бы американцы. Все остальное они использовали. И не смогли продвинуться. Разве это не победа? Конспект вид Михаила Саакашвили. Так як ви зараз воюєте за свою державу, це чудо і це приклад для цілого світу. Так, це правда, що армію руками розвалювали, що всі брали хабарі, продавали, і обкрадали, що зраджували і втрачали кваліфікацію. Саме на це розраховував Путін. Але коли він вирішив вступити на вашу територію, він не розумів, що має справу із 45 мільйонним народом, а не тільки з певними офіцерами і солдатами чи керівництвом країни. Він зовсім не розуміє цього. Зараз в Україні дискутуються різні варіанти. Так, перший варіант ну, якби тотальний наступ, як на мене, це самогубство. Другий варіант це така залізна завіса між материковою Україною і окупованими територіями. І третій варіант це таке поступове вичавлювання росіян і сепаратистів. Я б, я так... Ваш варіант. Я думаю, так, що Путін не смог це означає, що він… Он... У него нет больше игры. И он полез сейчас в Сирию. Сирии он должен вступать, приобрести туда наземные войска и, и потерпеть поражение через год, или не, сту, не включать войны, то есть не приводить наземные войска и потерпеть поражение уже скоро. В любом случае, там будет поражение, он потерпел поражение в Украине, и после этого а, путинский режим станет быстро разваливаться. Это будет гораздо быстрее, чем мы себе представляемые. Эти территории сами по себе упадут, как спелые, спелые яблоки уверен в этом, я совершенно не сомневаюсь. С распадом путинского режима это вопрос будет буквально очень короткое времени, когда просто практически они будут без боя или сдаваться, или там будем, мы будем заниматься этим местом. Конспект от Михаила Саакашвили. Я думаю, что сегодня абсолютно уникальный выпадок, когда Украина рятует европейскую цивилизацию от варвара 21-го столетия. Україна не раз рятувала Європу історично, але зараз це як ніколи актуально. Ви рятуєте світ від третьої світової війни, у тому числі за рахунок власних життів, своєї кров'ю, самопожертвою. Але пройдуть віки, і всі пам'ятатимуть про це. Всі скажуть: був момент, коли європейській цивілізації загрожувало повне знищення, бо саме це було і є метою Путіна. Він піде настільки далеко, наскільки його пустять. Я не бачу інших перешкод для нього в сучасній Європі, окремо взятих, якби цією перешкодою зараз не стала Україна. У вашому житті, особливо на вершинах влади, влади чимало таких доволі незвичних вчинків. Одні називаються реформами, інші експериментами. Но не кожен експеримент, звичайно, може бути позитивним у наслідку. Як ви називаєте оці? Не, ну, то есть мы сейчас завели на Одесский пакет реформ, где мы говорим о изменениях 26 законах, 27. Это, это конкретно облегчает жизненным людям, да, там, скасовать там, количество там, всяких там, разрешений на 50%, выдавать строительные разрешения за две недели, выдавать там, максимум за две недели, выдавать, то есть менять статус земли быстро, без всяких проволочек, регистрироваться без всяких проволочек, там все или аукционы проводить, электронные закупки, электроны. Все это очень просто, и все это улучшает жизнь, все это э, э, усиливает бюджет. И я думаю, что это все, будем, все эти решения будут иметь быстрые, хорошие последствия. Я щиро тишуся с того, что вы действительно такое задоволение, такое натхнение. Дякую вам за щиру розмову. мысль в эфире.